Забавный эпизод из советской классики. Но бытует миф, что при чихании у вас может остановиться сердце. Да, конечно, вам ведро под голову никто не подставит. Но как на самом деле все это происходит? Дело в том, что при чихании в груди создается сильное положительное давление. Как же так вышло? Аллергия, пыль, слизь и тому подобное, организм пытается избавиться от незваных гостей. Прямо как тот батюшка в популярном меме. Вы кто такие? Я вас не звал. Идите на... Запомните, при чихании сердце остановиться не может, оно просто изменяет свой ритм. Забавный эпизод. Какая прелесть. Ага. Попробуй вставить вот этот момент, я тебе применю потом слова. Серьезно! Надо объяснять, как дебил. Извините, у меня.